Слава Украине! Друзья, сегодня мы собрались тут для того, чтобы... Меня слышно хорошо? Сегодня мы собрались тут для того, чтобы отстаивать права политических заключенных Украины. Не повторяйте наши ошибки, которые были в России. Потому что в России мы тоже пытались отстаивать наших политических заключенных митингами, акциями протестов, подавали в суд. Делали там пытались выступать, играть с государством так, как может, по, по правам государства. Ничего не получилось. Все равно все наши политические заключенные сидят. Все равно те, кто кого государство хотело посадить, оно его посадило. И то, что вы делаете сейчас, это хорошо, то что здесь собрались патриоты Украины, которые пытаются вытянуть своих побратимов. Но. Не в этом главная борьба. Не в митингах, не в акциях протеста, не в пикетах, не в организации концертов, не еще в чем-то. Поймите, что главная борьба с этим фашистским режимом Януковича должна быть такая же борьба, как борьба с фашистским режимом Владимира Путина и Дмитрия Медведева. То есть вооруженная борьба. Тут присутствуют и демократы и либералы, допустим, из коалиции участников амранчевой революции Мост и присутствуют нациали... националисты скажем из конгресса о... украинских националистов из три зуба Степана Бандеры которые говорят, что действительно нужно бороться с этим режимом всеми возможными способами я вас всяческим образом приветствую потому что мы в свое время пропустили свой шанс потому что мы не боролись никаким вооруженным способом мы не боролись теми способами которые были у нас в руках и мы все пропустили у вас есть шанс, друзья. Я обращаюсь к трезубовцам, к членам Куна, да и к своим друзьям-демократам из э, коалиции участников ранжевой революции, к друзьям к национал демократам из свободы, к друзьям к Национал-демократам из Конгресса украинских националистов. Берите власть в свои руки. Боритесь, как писал ваш пророк и апостол э, Тарас Шевченко. Э, э, боритесь и победите. Так вот. Слушайте то, что было написано еще, 100, там сколько, сто или сколько лет назад. Он сказал, что вы будете бороться и вы победите. Если вы будете бороться, то вы действительно победите. Слава Украине! Слава! Слава нации! Слава Богу! дорогие друзья. нашему брату из России, что он такую сказал, полумяну, полум полум слово.